Добрий вечір, шановні громадяни. Сьогодні ми розмовляємо з вами в умовах, коли Україна знаходиться напередодні важких випробувань, напередодні військових дій, справжньої агресії, яку вже зараз Російська Федерація влаштувала у Криму на українській території, на нашій землі. І сьогодні ми бачимо концентрацію військ. Російської Федерації на кордонах, на півдні, на сході нашої країни, в цих умовах ми починаємо розмову, інтерв'ю з голови Верховної Ради України, з виконувачем обов'язки президента України, Верховним головнокомандувача Олександром Тручиновим. Добрий вечір, Олександр Валентинович. Вітаю. вас. Оскільки дії, які чинить зараз Росія, Они прежде всего касаются південных и северных регионов. Как вы думаете на то, чтобы мы эту беседу сегодня проводили в российском языке? Это не проблема. Я бы очень хотел быть услышан и в Крыму, и на юге, и на востоке Украины. Я бы хотел прежде всего поговорить о русском языке. Был принят закон о русском языке, о его статусе официальном Верховной радой. Было принято решение совсем недавно, в феврале, о том, что этот закон должен быть отменен, однако вы наложили вето на это решение парламента. Какова судьба сейчас будет русского языка в Украине, прав русскоязычных, не будет ли каких-либо ограничений и каковы перспективы закрепления статуса как русского языка, так и языков других национальностей в Украине? Вы знаете, у нас действительно в стране люди говорят на многих языках и не только на русском. У нас есть большие общины, которые говорят на румынском, на венгерском, на греческом даже. Поэтому, когда мы э, говорим о законе про мовы, э, это закон, который не должен фиксировать статус только одного языка. В данном случае русского. С другой стороны, он должен создать условия для того, чтобы каждый мог спокойно, без всяких проблем говорить на родном языке, чтобы это право никто не мог ограничивать. И вы знаете, закон, который принимался с большими нарушениями, в такой сложной политической ситуации, где было жесткое противостояние, он был очень сбалансирован. И по большому счету он неэффективно работал. Но в то же время, когда Верховный суд проголосовал, чтобы его, скажем так, скосоваты, возникла спекуляция на эту тему. И оппоненты демократической власти Украины начали рассказывать, что все, теперь запрещено говорить на родном языке, что даже рассматривается вопрос о том, чтобы садить людей, если они не будут спелкуваться с украинской мовой. Знаете, это жесткие циничные провокации, которые не имеют под собой никакого основания. У нас в стране так было и так будет. Все граждане Украины имеют равные права Независимо от того, на каком языке они говорят, в каком регионе они проживают, к какой конфессии они относятся, все имеют равные права, и государство обязано эти права защитить. Для того, чтобы не было спекуляций вокруг языковой темы, я принял решение не подписывать закон, который, скажем так, принял парламент о отмене бывшего закона, и фактически он сейчас действует. Этот закон действует, он ничем не ограничен, но в то же время все согласны с тем, что он не решает проблему. Поэтому парламентом была создана рабочая группа, в которую вошли депутаты всех регионов, и восточных, и западных, и южных, и представители автономной республики Крым. Эта рабочая группа включила в свой состав и представителей, научных школ, которые также расположены в разных регионах нашей страны. Это университеты из Донецка, и э, с Киева, и с Востока, и Запада. Э, то есть это очень профессиональная группа, которая должна подготовить в ближайшее время новый проект закона. И пока этот проект закона не будет подготовлен, э, будет действовать. Закон, который, ну, скажем так, несмотря на все его проблемы, который был проголосован в прошлом году. Допустит ли украинские власти да, какие-либо конфликты в Украине на межнациональной, либо на межязыковой почве? Да, будут ли между укра... гражданами Украины в Крыму ли, в Донецке ли, во Львове ли, в Киеве ли да, какие-либо проблемы, барьеры в языковом общении? Вы знаете, у нас по сути никогда таких барьеров и не было. И когда э, пропаганда Российской Федерации начала говорить о том, что они вводят войска для того, чтобы защитить э, русскоязычное население э, Украины, Крыма э, в частности, я э, имел возможность говорить с господином Нарышкиным, это э, представитель Государственной Думы России. И я спросил у него, назовите мне хоть один факт, да, когда было нарушено право э, русскоязычного населения они граждане Украины, которые обладают всеми правами. Назовите пример такой в Крыму, когда, может быть, кому-то запрещали говорить на русском языке. Может быть, из-за того, что человек не в совершенстве знает украинский язык, его ограничили в праве на работе. Хоть один факт. В Украине, назовите хоть один факт. Мне не смогли назвать ни одного факта, потому что таких фактов нет. И в то же время, вы знаете, в Крыму и не могло быть такой проблемой, потому что там три фактически государственных языка: это и русский, и украинский, и крымско-татарский. И когда так агрессивно себя ведут марионетки, поставленные русскими военными, вы знаете, это только говорит о том, что форма сегодняшних событий, происходящих в Крыму, называется военной агрессией. И отсюда все вот эти Непродуманные, жестокие и провокативные действия. Скажите, все-таки, что сегодня происходит в Крыму? 16 марта через несколько дней состоится так называемый референдум о самоопределении Крыма, который объявили вот эта группа сепаратистов. Каков будет правовой статус того, что произойдет 16 марта и после 16 марта? Вы знаете, вот мне больше подходит, кажется, больше удобное название для этих людей. Они сепаратисты, хотя по форме это сепаратистские действия, преступления. Но больше они похожи на марионеток. Потому что, вспомните, они, как только российские военные захватили парламент Крыма, кабинет министров, фактически все инфраструктурные объекты, они начали себя очень уверенно чувствовать. И сначала они приняли решение о том, чтобы провести так называемый референдум 25 мая, когда планировались президентские выборы. Потом начали сокращать, сокращать эти сроки и в конце концов сократили его до 10-дневного, когда даже социологический опрос да, уважающая себя э, социологическая фирма, за 10 дней не проводит. Это невозможно. То есть надо э, готовить этот, э, любой опрос, э, плебисцит или референдум местный. Но э, почему они так резко сокращали сроки? Да потому что не они принимают решения. Э, России необходима легитимизация своего незаконного пребывания э, на территории Крыма. Хотя бы публичная, никем не признанная. Но они должны объяснять да, мировому сообществу, вот мы здесь потому что. И вот пока им объяснять э, аргументов не хватает. Более того, они были вынуждены э, даже со своих военных э, поснимать шевроны, э, знаки различия, рассказывая о том, что как бы это какие-то террористические группы да, к России отношения не имеющие, хотя э, у Министерства обороны Украины э, детальная раскладка есть до взвода включительно. Все войска, которые были, которые есть, которые сейчас снова заводятся в Крым. И э, эта информация есть у всех у уважающихся государств. Потому что такой э, объем войск, такое количество военнослужащих, боевой техники ну, скрытно, вы же понимаете, перевести нельзя. Но э, они сокращали сроки референдума, э, четко выполняя заказ российского руководства, чтобы объяснить присутствие российских военных. И э, именно для этого проводится этот опрос, да, иначе его э, трудно назвать, потому что это не есть референдум. По э, закону Украины, по Конституции Украины, э, референдум о территориальной целостности страны, об изменении ее границ, может быть только всеукраинским точка. Это э, украинская конституция. И э, никто не может э, эту формулу изменить. Поэтому то, что делается. Э, Людьми, называющими себя правительством э, Крыма, людьми, которые э, называют себя э, там, новыми чиновниками, э, это преступление. И вы знаете, очень важно, что не все э, местные э, советы, э, в том числе э, и Бочисарайский, э, и Вуровский, э, не поддержали эту инициативу потому что они понимают, это преступление. Генеральная прокуратура разослала всем чиновникам, всем, начиная от глав сельских советов, заканчивающих городскими муниципалитетами, предупреждение, что это есть преступление. И попытка незаконного решения об изменении границы Украины – это преступление, которое будет влечь за собой наказание. И, безусловно, вы знаете, мы поддерживаем… И инициативу многих жителей Крыма, в частности крымских татар, многих патриотов Украины, которые живут в Крыму, чтобы бойкотировать это незаконное действие. Верховный Совет также принял соответствующее обращение. Вы знаете, имея полномочия, выполняющие обязанности президента, я остановил это решение, такие полномочия у президента есть, и все материалы переданы в Конституционный суд, который в ближайшее время рассмотрят? Никто в мире не признает этот фальшивый референдум, и его решение не имеет никакого юридического значения. Но, тем не менее, это состав преступления, который, к большому сожалению, втягивает большое количество людей. Скажите, пожалуйста, признаете ли вы? стороной переговоров, договаривающейся стороной, тех людей, которые называют себя сейчас самопровозглашенным правительством Крыма, в частности, господина Аксенова. Вы знаете, для того, чтобы господин Аксенов называть себя премьер-министром Крыма, должно было быть обращение президента Украины или исполняющего обязанности в том, чтобы парламент рассмотрел его кандидатуру. Такого обращения не было. И могут рассказывать, что когда господин Янукович да, выполнял такие функции, он, может быть, мог это сделать. Нет, он также этого не делал, потому что в администрации президента сохранена канцелярия, там четко ведется учет всех документов, всего документа оборота, и таких обращений к парламенту Крыма никто не делал. Поэтому, безусловно, мы можем говорить с парламентом Крыма, но для нашей дискуссии, для нашего разговора осталось не так много времени потому что в связи с решением парламента Крыма о фактически отделении автономии от Украины, а это есть преступление, это есть грубое нарушение Конституции, украинского законодательства, инициирован процесс о распуске парламента Крыма. Поэтому Верховный Совет обратился к парламентариям Крыма, которые еще, скажем так, готовы да, отвечать за свои действия, с тем, чтобы они немедленно отказались от преступного пути, вернулись все-таки в конституционное поле, и мы готовы вести с ними серьезные разговоры. Но одно главное условие для этого разговора – они должны самостоятельно принимать решение. Потому что пока у нас нет информации, что хоть раз в парламенте, захваченном военными, собиралось более 43 человек. При этом решения принимаются без, скажем, какого-то публичного контроля, и эти решения тиражируются, не имея под этим никакой юридической законодательной базы.